угол располагаться камин обшиваем плитами из вермикулита. Они не горючие, поэтому надежно защищают деревянные стены от возгорания. На бетонную смесь устанавливаем изразцовое основание камина. На него наносим слой термостойкого герметика. Сверху вторая изразцовая плита. Для дополнительной теплоизоляции на внутренние стенки кладем плиты из базальтовой ваты толщиной 100 мм. На фундамент из огнеупорного шамотного кирпича устанавливаем французскую чугунную топку с двойным стеклом. Соединяем топку с дымоходом и закрываем печь изразцовым фасадом. Остальные элементы камина крепим также на термостойкий герметик. И вот мы разожгли новый камин, он прекрасно работает, очень красивый огонь, да, Юрий? Да. И хотя, конечно, камин похож внешне немножко на печку-голландку, по сути он остается камином, а не печью, да? Да, в отличие от печей голландки, здесь классический камин. Обогрев идет не нагреванием массы кирпича, а за счет конвекции и прямого тепла из топки. Да, причем горячий воздух выходит через очень оригинальные отверстия. Обычно ставятся решетки, а здесь вот именно сердцевинка изразца вырезана, и через нее уже, через эту пустоту выходит воздух. Да, конструктивно интересное решение, и дизайнерское тоже. Угу. Юрий, мы уже не первый раз с вами встречаемся, исправляем ошибки, которые допускают дачники при строительстве камина. И здесь они тоже были. Какие? Мы столкнулись с тем, что дымовая труба у нас размещается на улице, то есть она холодная всегда. Но уйти от этой проблемы мы не смогли. Мы смогли решить ряд других проблем, которые связаны с этим. Прежде всего, мы подняли уровень дымовой трубы выше. То есть раньше здесь труба вот размещалась буквально здесь, на уровне моей руки, да? Да. Тем самым у нас сразу из камина образовывался большой горизонтальный участок. Ага, и выходил уже воздух, да? Выходил воздух. Подняв выше, мы смогли сделать более плавным выход на улицу. И также на улице соединение дымовой трубы происходило через отвод, да, что нормами не допускается. Мы установили, как это положено, тройник. Тройник позволяет прочищать дымовую трубу и видеть ее состояние, снизу открыв заглушку. И также, установив тройник, мы добились того, что тройник несет функцию такого своеобразного перекрестка в дымовой трубе. Да? Холодный воздух не запирает движение дымовых газов, а он опускается ниже, позволяет дымовым газам в начальный период, когда идет растопка трубы, проходить вверх. Хорошо, какие еще были проблемы? Мы сделали трубу выше, потому что она была очень низкая. По нормам и для того, чтобы при сильном ветре не создавалась обратная тяга, необходимо относительно конька делать определенной высоты трубы. Но мы в этом помещении еще столкнулись с одной проблемой важной. Здесь не было вентиляции. Для камина, безусловно, важно наличие достаточного воздуха для горения. И чуть позже мы установим специальный приточный клапан, который будет обеспечивать данное помещение свежим воздухом для работы камина. То есть мы в стене сделаем отверстие, да? Да, мы в стене сделаем отверстие, снаружи будет установлена решетка с сеткой от проникновения насекомых в помещение. Вот. А внутри будет стоять такое устройство, которое будет контролировать загрязнение воздуха и подавать в необходимом объеме воздух в помещение.